Всем приветик. Так, плюс 4. Какая-то страшная туча на нас надвигается. Тут небо голубое, а там мама дорогая. Ну, началось в колхозе утро. Пошла я на работу. Ну, все как обычно. Дина, не надо снимать мне кроссовки. Девочки, фу. Открывай дверь. Открывай. Открывай. Дина. Давай. А подержать? Ну, какая туча. Ну, у нас циклон какой-то там идет со снегом. Чтобы ему пусто было этому снегу. А, птица у меня гуляет. Иди домой, матрешка. Ну вот и сиди дома. Ох! Контейнера выгружают. Сейчас солнышко, потом будет трындец. Ну все, денек отработать. И отдых. У нас после 9 мая вроде потепление там. Вчера смотрела прогноз. Аж до 18 градусов. Ну это, конечно, еще вилами по воде. Но очень бы хотелось. Хоть 18. А лучше 28. Тут тоже цветочки. Мать и мачеха. Или что это, да? Еле-еле. Травки зеленой даже нету. Грустненько. На деревьях даже почек нету. Это вообще... Ну, тепло постоит, быстро наберут. Вот когда будет все зелено, красотища будет. Не все так уныло. Да, будет тепло и быстрее будет дело с забором двигаться. Сейчас даже не зацементировать ничего. Школа отдыхает. Везет. Отпуск у меня теперь только в ля-люли. Надеюсь, не сорвется. Хочу на день рождения взять. Дачамба, дорога. Дорога. Стой. О, какая туча. О. Туча мглою небо кроет, вихри снежные крутя.
кто заплачет, как дитя. Конвой, блин. Каждое утро проводят и домой. Ох, не видят, что тут еще собаки. Ладненько, за сим откланиваюсь. Я еще на работе. Посмотрите, что у нас начинается на улице. Идет снег. Он усиливается, поднялся ветер, тоже усиливается. Я в летних кроссовках. Чувствую, домой пойду по сугробам. Нас уже полкарелии завалило снегом. Вот пойду домой, посмотрю, что будет. Кошмар, дубак страшный. И это только начало. Та-дам! Рано мы убрали зимние вещи. Ладненько, отключусь. Прошел час. Время 8 часов. Ой, сколько? 8, по-моему. Нет, 9. Нас заметает. Чувствую, домой пойду так вообще по колено в снегу. Мама родная, страна народная. Седьмое мая, 8 утра. Это еще подтаял снег, он с крыши льется. А ночью вот не снять было. Тут вообще сугробы были. Кошмар какой. Самое смешное, что мне сегодня ехать получать культиватор торнадика. Будем шевелить снег. Ладненько, пошла я печки, наверное, топану немножко. Всем пока.